Привет! Вы на канале Smolly Dolls. В предыдущем видео на моем канале я делала эксперимент по окраске трессов из натуральной козочки подручными средствами. Обязательно посмотрите результаты, если еще не видели. В данном видео я буду продолжать эксперимент по окраске, но уже с искусственными волосами. Эти трессы я купила в рукодельном магазине. Это нейлоновые трессы. И для эксперимента я порежу их на маленькие кусочки. Всего будет участвовать 7 разных красителей. Первый это хна оттеночная цвета шоколад. Второй это перманентный маркер черный. Третий это фломастер. Далее я возьму акриловую краску красного цвета, гуашь зеленого цвета, акварель и последним из красителей я буду использовать натуральный пищевой краситель. Начинаем эксперимент, и по инструкции я развожу хну в горячей воде, высыпаю порошок и размешиваю до получения однородной массы. В этом эксперименте я немного отойду от инструкции, и вместо того, чтобы нанести краску на волосы, я сам тресс окуну в эту горячую массу, и я надеюсь, что результат будет лучше. Оставлю так на полчаса, и затем буду промывать водой и потом шампунем. Второй мой краситель это перманентный маркер. Наношу маркер на волосы. Процесс окраски маркером довольно-таки долгий. И к тому же я заметила, что он создает такие полосы в местах пересечений. И даже повторное окрашивание эти полосы не удаляют. Но посмотрим, что будет после промывки этих волос. Третий мой краситель это простой фломастер. Также буду наносить его на волосы, как и маркер. И я тоже заметила, что фломастер оставляет такие же полосы горизонтальные, но при повторном прокрашивании они пропадают. Следующий мой краситель это акриловая краска. При окрашивании натуральных трессов я разводила акриловую краску водой, но потом под водой эта краска у меня смылась полностью, поэтому в этом эксперименте я не буду разводить ее водой, а покрашу прямо из банки. Следующий мой краситель это гуашь. Также не буду ее разводить, просто нанесу на волосы. Следующий краситель это акварель. Акварель требует воды, но я не буду разводить краску в воде, я наоборот добавлю чуть-чуть воды в акварель и нанесу краску на волосы. Так будет цвет, я надеюсь, более насыщенный. Все краски наносятся гораздо быстрее, чем фломастеры и маркеры. Это можно сделать либо кисточкой, либо губкой для мытья посуды. И выглядит такая краска гораздо равномернее. И последний мой краситель это пищевой краситель. Я его разведу немного в воде. И окуну в этот раствор весь тресс.
Оставлю так на полчаса и посмотрим, насколько пропитается краситель в искусственные волосы. На натуральных волосах результат у меня получился нулевой. Весь краситель смылся водой. Через полчаса после окраски последнего тресса я решила проверить, все ли красители засохли, и обнаружила, что маркер по-прежнему красится. Поэтому я просто вытру этот кусок тресса салфеткой, а все остальные трессы промою в проточной воде, потому что они засохли или находятся у меня в растворах. Отправляемся на промывку. Хна. К сожалению, хна смылась с искусственных трессов практически полностью. Никакого шоколадного оттенка я не вижу. Вода при этом окрасилась в зеленый цвет. Фломастер смылся практически полностью, окрасив воду в фиолетовый цвет. Акриловая краска тоже довольно легко смылась водой, оставив при этом небольшие засохшие участки. Гуашь также легко смывается с волос, но оставляет небольшой оттенок. Акварель. Акварель почти не окрасила воду, и на волосах остался довольно насыщенный цвет. Пищевой краситель также смылся, окрасив воду фиолетовой. Так как хна у меня не дала никакого результата, я решила, что возможно это из-за того, что я нарушила технологию и замочила волосы внутри баночки. И я решила второй раз попробовать все-таки окрасить, так как нужно по инструкции. Я нанесу хну на волосы и дам высохнуть. А пока она сохнет, я в воде шампунем промою все остальные волосы. И через полчаса также промою сначала хну водой и затем шампунем. И давайте смотреть на результаты. Первый отрезок трессов. Это у меня хна. Даже после второго окрашивания по инструкции, к сожалению, хна не дала коричневого цвета, только какой-то болотный оттенок, поэтому для искусственных волос этот способ не подходит. Второй отрезок трессов окрашенный перманентным маркером. Даже после промывки шампунем все еще оставляет пятна на коже, и к тому же цвет самого тресса практически не поменялся, поэтому перманентный маркер я использовать не буду. Фломастер дал оттенок, но не очень яркий. Я думаю, что можно его использовать, если нужно получить не очень насыщенные цвета. Акриловая краска смылась полностью. Этот вариант окраски я отбраковываю. Гуашь дала зеленый оттенок, и я думаю, при выборе какого-то более яркого цвета или при повторном окрашивании гуашь можно использовать для окрашивания волос. Самый яркий цвет дала акварель. И этот способ я оставлю для себя. Обязательно попробую покрасить волосы именно акварелью. И последний у меня кусочек тресса. Это натуральный краситель пищевой. К сожалению, цвет практически не поменялся. Для себя я выделяю вот эти два варианта окраски. Это гуашь и акварель.
получить какой-то яркий цвет у меня не получилось, поэтому если мне нужен будет насыщенный цвет, то я буду приобретать уже окрашенные волосы в магазине. Спасибо за просмотр, не забывайте подписаться и до встречи!